Вот телевизор сломали, да? Да, сейчас. За сколько взяли? Вот это за 400 тысяч. За 400 тысяч взяли. Вот какой-то маленькие игрушки, да, ударили и все. Пультом. А, пульт, да? Пульт. А, Сейчас я его включу. Чтобы просто увидели как. Вот как ссылка, да? За 400 тысяч купили, вот теперь все уже, да? Негоден, да? А насчет ремонта что сказали? А Samsung он не чинится. А, нету? А он почти как телевизор будет стоить. Ой, вот здесь пульт попал, да? Да, жаль. Ну, ничего, новый купил, теперь все, не будешь беспокоить, да? А вы бы